Так, всем салам алейкум. Такая Веста заехала. Здесь мы сняли задний амортизатор. Алейкум салам. Так как вот здесь сзади и справа, и слева стук был. Вот в этом месте у него так чашка бывает опорная. Сейчас их купили, другие говорят усиленные, не знаю, усиленная она или нет. Волоковские чашки. Ну, вытащим их. Да, Веста 700 рублей. Не будем их ставить. Я единственное, что нашел, это то, что вот здесь выработка есть. Вот в этом месте. Здесь окисленная она, ржавая. Сейчас будем вот такие новые ставить сюда. Ничего трудного нет. Вот здесь один болт откручиваете. Наверху два болта откручиваете. И с помощью вот такого спецключа, который одевается вот сюда, откручиваете саму чашку. И все.